Вітаю, шановні телеглядачі. Це програма відверта розмова. Гі студії сьогодні. Валентин Зубов, депутат Верховної Ради України чотирьох скликань, громадський діяч, доктор соціологічних наук, професор. Вітаю вас. Добрий день. Давайте почнемо з головних питань для нашої держави. Це економічна ситуація. Як ви її оцінюєте і які ваші прогнози? Знаєте, Анічка, мені ви знали, як мені хотілося б зараз, от в студії, вам сказати, про те, що. Экономическая ситуация у нас стабильная, хорошо развивается, темпы развития удовлетворяют, улучшается ситуация с повышением жизненного уровня. А если а вид до реальности? <с nah> а до реальности, к сожалению, все наоборот. Все с точности до наоборот. Ситуация в экономике, если давать так общую оценку, она просто катастрофическая. Продолжается падение промышленного производства, многие все остальные экономические показатели, все в минусе. И э, должен сказать, что в принципе это э, нельзя связывать напрямую э, с войной на востоке. Конечно, военные действия на Донбассе вносят серьезные коррективы планы экономического развития, но не они основной причиной сегодняшних негораздий в Украине. А что и основными причинами? Основная причина, понимаете, это тема глубочайшего э, экономического анализа. Она состоит в том что уже 24 почти года мы развиваемся в условиях независимости совершенно по пути экономического развития, которого не было ни в одной стране мира. Мы в 1991 году объявили, что мы строим рыночную экономику, что социально ориентированная советская социалистическая экономика нас не удовлетворяет. Мы должны строить совершенно новые экономические отношения на основе, помните, базиса поиска действенного господаря. Ну, от 24 роки ми іще цього дійсного господаря. В результаті Україна, яка в 1991 році входила в число первого, 10 найбільш розвитих країн стран Європи, оказалась в самому 150 місцем в рівні розвитку інших стран. Чим це зв'язано? Сергію, ви 4 роки входили в. А найвпливовіших людей цієї країни, і саме ви були причасні приналежні до того, щоб змінювати закони в цій державі, і е, направити її на той шлях, який декларували у 91 році. році. Я знаєте, цей питання вопрос слышу регулярно, і коли, і на битовому рівні, і на зустрічі з збирателями говорили все говорять, ну, от ви говорите, що все так плохо. А ви ж були там, і що ж ви зробили і так далі. Знаєте, відкроєна говоря. люди, которые, включая вас, задают этот вопрос, несколько идеализируют возможности народного депутата в парламенте. Вы же хорошо знаете, что там работают комитеты, фракции и так далее. Один народный депутат фактически ничего не решает. Я как доктор наук выступал, скажем, ну, очень активно. Очень активно, это легко проверить и посмотрев записи заседаний Верховной Рады против разрушения сельскохозяйственного сектора экономики. У меня тема докторской диссертации была именно по этой теме. Экономическое развитие села в условиях экономического реформирования. Я ругался, я кричал, я стучал кулаками, ногами, чем угодно, с предупреждением о том, что нельзя разрушать колхозную, совхозную систему, что нельзя проводить таким безграмотным образом радикальные меры в области экономики, которые касаются миллионов людей, которые живут в определенном микроэкономическом мире, от, от судьба которых зависит от тех решений, которые примет Верховный Рада. Вот я вам приведу только один пример, чтобы мы эту тему закрыли. Я не, не идеализирую колхозно-совхозную систему, но я ученый, я привык опираться на конкретные данные. Так вот, в 1991 году, Анечка, я вам скажу, в Советском, до, до распада Советского Союза, в Советском Союзе Союзе было 189 тысяч колхозов и совхозов. Убыточных из них было только 9. Понятно? Это говорит о чем? Что мы колхозно-совхозную систему создавали, да, с кровью, с трудностями, с колоссальными м -м, жертвами. Но когда к 70-м годам мы плотно построили и создали уже мощнейший агропромышленный комплекс, разрушать его только под лозунгом «треба действовать господаря на землю» – это просто дебилизм, который привел сегодня к колоссальной катастрофе аграрного сектора. А между тем, международный опыт, тот же, те же кибуцы в Израиле показывают, что даже аналогичная форма организации всех хозяйственного производства может быть эффективна. Но это конкретный пример. А теперь конкретно почему? мы получили такие результаты, стремясь к поиску действенного господаря. потому что никаких экономических преобразований в стране все эти годы нет. Идет процесс перераспределения национального богатства, созданного героическим трудом миллионов наших соотечественников, и собственными которого сегодня стали 7-10 семей в Украине. Вот это вся суть экономических реформ. Можно ли рассчитывать на позитивные результаты? Нет. Второе, что мы сделали, мы при переходе... Вы э... у нас так, тогда выходит майже рабовластный такой строй. 77, ну, 78, что... Я вам скажу, что у землями. нас это такое мягкое определение. Это совершенно, так. это то, что я говорю, это я говорю как ученый, а не как даже политик. Потому что ну, легко любой наш вот телезритель, проанализировав ситуацию в прекрасно поймет, что сегодня в руках 9-10 олигархов Украины находится, в руках, подчеркиваю, премьер-министр, правительство, парламент политические партии и так далее. Все, что у нас происходит, это не демократия, это фикция демократии. Робите? Еще работы. Еще работы. Я вам скажу, что если так дальше будет, вот мы проводим сейчас, парламент провел декоммунизацию да, нашей истории, вместо того, чтобы проводить деолигархацию. А это возможно? Конечно, возможно. Сегодня выход только один. Вот я Понимаешь, о чем я, насколько ответственно, подожди, я скажу. Сегодня выход один. Сегодня не парламент, не премьер не соответствуют требованию времени. То, что не, ну, то, факты, которые подтверждают справедливость моих слов, давайте посмотрим по деятельности правительства после революции достоинства. Революция достоинства стала какие задачи? Подъем экономики, железная борьба э, с коррупцией в стране, которая приобрела, кстати, формы неоперабельного рака, если так можно оценить, и третье установление норм социальной справедливости. Ничего это не выполнено. Скажите, а... так и что делать нужно? Сегодня выход только один. Должен э, наш президент трезво, объективно оценить ситуацию в стране, немедленно подать в отставку отправить отставку Яценюка правительства Яценюка в отставку и создавать правительство народного доверия. Куда бы вошли? Не представители политических партий, которые, скажем, дружны к президенту или его окружению, а пришли люди, профессионалы из всех политических партий и общественных организаций, от которые отличались бы тех, кто сегодня в Раде и в кабинете министра только одним. Високим професіоналізмом. Але ж ви пам'ятаєте вот это... після революції гідності, десь майже за такими принципами тоді намагалися обирати міністрів до кабінету міністрів? Ну, це декларувалося намірення, Но все дело совершенно по-другому. А как тогда об'яснить що контролювати, только... щоб далі було по іншому? А это, должен, це має это должен взять на себя ответственность президента. Потому что в конечном итоге бездарная работа нынешнего правительства, правительства первого правительства в истории независимой Украины, которое настолько усилило налоговый пресс на средний и мелкий бизнес, что этот пресс исключает любую возможность прогрессивного развития нашей страны. А... То есть это первое правительство, которое подняла налог, ввела налог на пенсии. Это первое правительство, которое декларирует только одно, одни намерения, прекрасные намерения. А в результаті отримуємо совершенно братний результат, і навіть приглашенні незалежних і іноземних спеціалістів правительства не привели к радікальному зміненню в качественну. Якщо ви торкнулися податку на пенсії, скажіть, будь ласка, яким чином і на яку конституцію спираються, якщо вводять податок на податок, тому що пенсія це ону свинені кошти. Потім правильно ставить вопрос. А юристи ставлять ці питання? Вся проблема в тому, що в нинішньому складі В Верховной Рады очень мало специалистов. Понимаете, в чем дело? Я как-то буквально на днях слышал в, в общественном транспорте, когда разговаривали два человека, и они на бытовом уровне объяснили причины нашего такого серьезного кризиса. Один мужчина говорит другому, каждый должен заниматься своим делом. То есть профессионал должен э, сапожник, шить обувь, парикмахер, делать прически. Вы так хотите так. сказать, что у нас занимаются на свою справу? Абсолютно. Уже. абсолютно, Потому что туда, в парламент, особенно в этого созыва попали по политическим э, ориентирам. То есть если ты предан президенту или премьеру, Значит, ты обязательно пойдешь, потому что за этим стоит финансы. Я вот, кроме всего прочего, вы сказали, общественный деятель, я лидер политической партии Народно-Трудовой Союз Украины. В 2012 году мы шли на выборах в парламент. И мы свою программу именно в контексте возможности реформирования Украины за полтора-два года, приведения ее на состояние соответствия нынешним требованиям. Мы глубоко убеждены, что за полтора-два года, Анечка, подождите, не перебивайте, можно привести страну в порядок. Тем более имейте в виду, это вполне правильно и вполне возможно, потому что ресурсы, которыми обладает Украина, которую 24 года беспощадно, безостановочно разворовывает, разворовывает, разворот, она еще, слава богу, стоит на ногах. Это говорит о том, о чем, о том, что богатейшая наша страна. Единственное необходимо – правильное определение стратегического пути и железная воля в достижении целей. Понимаете, когда парламент занимается, вместо того, чтобы заниматься экономическими проблемами, беспокоится об жизненном уровне народа, что, кстати, является ну, совершенно актуальнейшей проблемой, потому что 24 года испытывать терпение людей в постоянном э, нищенском состоянии невозможно. Рано, рано или поздно это приведет к огромному социальному взрыву. Этим заниматься надо. Нет, мы сейчас проводим декоммунизацию. Нам придется... Э, э, Скажите, у нас мало часу. Э, э, на жаль. Э, Передвыборчие агитация – это завжди э, гасла, Нет, завжди программа, завжди все файно, добре и и только выберут нас. Вот скажите, коррупция и борьба с ней – это основное гасло всех политических сил, да. особенно после революции и гидности. Что вы скажете с приводу звенувачивания премьер-министра о коррупционных схемах, о их? Ну, я скажу, что я верю в это с маленькой поправкой. Разумеется, премьер-министр не положил себе лично в карман эти 8 миллиардов гривен, которые их обвиняют. Разумеется, это люди получили эти деньги, люди приближенные к нему, близкие к нему и так далее. Знаете, вот я... Чему не створена комиссия? И а это потому, от, а, а потом, Да, а потому что ну, устроили те, театральное представление, там, заседание двух комитетов, все прочее, комиссии нет. А потому что, очевидно, э, это правдивая информация, и премьеру не очень хочется, э, чтобы такая комиссия была создана. А, чтобы вы поняли суть, Анечка, я сейчас объясню. У нас сегодня экономика, ну я э, смею утверждать, на 90% является криминальной. Я объясню, почему. Вы знаете, две три... Анечка, послушай. У нас очень... немає часу пояснювати. Скажите, будь ласка, что делать громадянам? Только коротко. Вроде простой и очень сложный вопрос. Единственное и верное будет пожелание, чтобы на очередных выборах не продавать свой голос за гречку, за прочие дела, а думать внимательно анализировать действия политиков и принимать единственное правильное решение. Один из первых президентов Соединенных Штатов Америки очень правильно сказал, что избирательный бюллетень сильнее пули. Вот это философское это очень важно, yeah. поэтому не продавать голос. Я дякую вам за эту отвертую размову, а, тоже думайте, шановні громадяни, що витримаєте в руках під час выборов. Це был Валентин Зубов, гість нашей студії сьогодні. До побачення.